Всем привет, в работе Evoque. Тут моем радиаторы. Сейчас покажу, как они выглядят. В общем, вот так вот это все выглядит. Полностью разбираем, снимаем радиаторы, потому что машина приезжает с такими забитыми радиаторами, что просто без снятия помыть нереально. Вот он, радиатор кондиционера. Ну, тут чуть-чуть грязи есть. Ну и так подзабитый он стоит первый, а вот второй радиатор основной. Тут уже прям земля. И самое, что интересное, вот тут с угла уже пошло отпотевание. Скорее всего, вот этот угол подгнил, потому что грязь лежит и радиатор начал бежать. Помоем, опрессуем, проверим. Но я думаю, что радиатор будем менять.